Питере. Вот так вот. Итак, ну, судя по погоде, мы с вами находимся в Питере. Вот, здесь я, мой ассистент и человек, который вызвался подраться вместо того человека, который хотел подраться. Вот, в общем-то, вот два мяча, они приехали, да, сейчас мы ими, в общем-то, будем драться. Драться мы будем... Где мы находимся? Станция метро Выборгская. Это станция метро Выборгская, ну, какой-то парк, вот. Кто хочет, потом сможет пойти сюда фоткаться, сделать здесь аллею звезд, увековечить свое имя. Да, там вот есть мечеть, ни в коем случае, вот тут и церковь, не разжигаю эту вашу рознь какую-нибудь очередную. Вот. Ну да, без головы. Я спорю. Можно спорить, хорошо, важно, не держится. Вот как бы, в общем-то, 5 минут оживленного боя. Ну, этот продолжаем. То есть, заметьте, есть красочка, немножко слазит, но меч не рассыпается. На улице температура -2. При температуре -2, в общем-то, испытано галочку.